Ищите кабели, на которые действительно можно положиться. Мы готовы помочь. С более чем 2-0-летним опытом и ведущими сертификатами, такими как AT9001 и AT16949. Мы производим индивидуальные кабельные сборки и жгуты проводов, которые обеспечивают ваш успех. От потребительской электроники и медицинских устройств до автомобильной и аэрокосмической промышленности наши решения гарантируют производительность, которой можно доверять. Мы предлагаем кабели ВАЗ, микрокоаксиальные, водонепроницаемые литые кабели, изготовленные с использованием высококачественных разъемов для максимальной надежности. Не соглашайтесь на меньшее. Ищите кабели, на которые действительно можно положиться. Мы готовы помочь. С более чем 2-0-летним опытом и ведущими сертификатами.